Всем привет подписчикам, а также зрителям моего канала. Сегодня я хочу с вами поделиться маленькой хитростью. Как очистить нам с вами вот это вот закопченное, подкопченное стекло. Да? Нам не надо с вами будет никаких химий, не надо будет никуда бежать, ни в какой магазин. Нам с вами надо будет всего лишь это водичка, немножко золы, ну и волшебная тряпочка, которую мы просто смочили, окунули вот так в золу. И смотрите, что будет происходить. Смотрите. Она легко отмывается. Пробовал я химии там какой-то там для стекол. Именно вот таких вот. Но это самый вообще просто вариант огонь. То есть сами видите, да? Ну, сейчас она в разводах еще. Ну, посыл вам ясен, да? Вот и все. То есть буквально на ваших глазах пару секунд и стеклышко чистенькое. Не надо мучиться, не надо куда-то переплачивать. Так что, кому понадобится, пользуйтесь. Спасибо всем.